Добрый день всем от нас. Вы на канале Жизнь в Болгарии. С вами Наталья и Владимир. И сегодня у нас второй день преображения нашего подготовки места и вообще в целом полностью перестановка, конструкция, так скажем, нашего зала для того, чтобы в нем поселился наш камин. Да, самый важный же предмет камин. Да. Мы же говорили, что вокруг него сейчас все крутится, вертится и заставляет нас... Я даже представить не могла, что оно на самом деле, у меня и не было, нечего было представлять. А сейчас, когда понимаешь, думаешь, смотри, какой он, однако, важный. Сеньор помидор, да, такой сеньор камин, такой, прям ему надо... Сеньор железняк, он же железный там. К нему такой специальный подход, специальное отношение надо. Ну и вот. Лелеять надо, важное место, потом охрану, чтобы не обжег он нас, да, и так далее, чтобы не поджег наш дом. Мы еще аксессуары ему там приобрели. Да, покажем. У нас эстетично, симпатично. Там, да, аксессуары приличные, вот, такие классные. В общем, как-то так, да. Ну и, конечно, это занимает большое количество. Это кажется, что там, а что там его поставил, да и все, что там закрутил, трубы там или еще что-то. А к нему сколько всего надо. А так что вот оно получается как бы все одно к одному, одно за одно взялся, там уже другое наготове. И приходится так только вот, да, четырьмя руками. И вот все это быстро делать. Как ты говорила, как корабль назовешь, так он поплывет? Да. Как вы яхту назовете. Яхту. Беда или победа, да? Ну, победа. И так само, как камин, как ты его установишь, как все четко с любовью его поставишь, так он будет тебя работать, в щелях не дымиться и так далее, и так далее. Да. Мы думаем радовать так. Или нервы трепать, так лучше радовать. Так лучше радовать, поэтому мы сразу ему и место освобождаем, и чтобы вся мебель его тоже полюбила. Почитала, да. Ну, надо все, экономим время, все, вперед. Ну и после нашего кухонного преображения, вот так мы зафиксировали, даже уже стали обживаться, мыть и так далее. Вот здесь мы еще подумаем. Мы переходим, этот стол мы хотим наверх, и мы переходим куда? К окнам. К окнам. Ну, понятное дело, что одни скажут, что заклеить. Они уже готовы. Значит, что мы сделали с утра пораньше? Так как у нас холодно. Продувалось, да, вот здесь вот все продувалось. Но это не нами сделано, поэтому пришлось исправлять, да, так вот с подручными средствами. То есть мы заклеили вот этой тасмой. Путем фантазии. Ее? Вот нашлось, мы не знаю откуда, она для чего, но она, по-моему, идеально подошла. Даже. Да, и она вот хорошо залепилась, заклеилась. И думаю, уже не дует, мне кажется, да? Нет, она вообще не дует. Вот, а то здесь был прям, откровенно сказать, сифон. Да, вот там, где, допустим, нету открывающихся, и вот на этом окне тоже нету открывающегося элемента, то тут мы, конечно, заклеивать не будем, так как он хорошо, мы так думаю, заложен, да, все равно более-менее. А тут, где было окно, оно чувствовалось, что такое ощущение, что тут прям вот, щель была и хорошая. Дуло, конечно, изрядно, поэтому оно как бы даже выдувало, да, все тепло. Оно только вот соберется, оно все туда вылетает. Ну и второе, что мы хотим сделать. Вот мы уже начали. Мы сейчас сделаем гардинки. И у нас есть занавесочки, которые мы, как всегда, привезли еще в прошлом году, но из Берлина. Вот, и мы хотим их повесить, чтобы здесь, как говорится, был такой совершенно другой вид и как-то более уютно с занавесочками. Ну и да, может быть и оно и уютнее, и так что оно иногда, когда вот так вот стоишь, а свет горит, вот здесь вот эта щель, и она такая, да. Она панорамная становится. Да. Замки же не совпадают, вот смотрите, замки, они все равно создают щели, особенно здесь, то видно, вон, это самое, просто не упало, надо поднять. Банный день. Кое-что мы уже тоже постиркали. Ну все, продолжаем работать. Продолжаем. Труженицы села и города. Да. Были города, стали села. Итак, сегодня мы наколдовали вот
такие занавески. Теперь они дублируют вместе с нашими жалюзями. У нас 6 занавесочек было, вот мы их и приютили, да? Ну да, но вот как-то так стало более жилое такое, скажем, помещение. Как-то всегда гардины и шторы, да, шторы, как-то они очень утепляли, скажем так. Ну, не в прямом смысле утепляли, что от них становилось теплее, а просто, наверное, атмосфера какая-то все-таки такая более мягкая, скажем так, домашняя, что ли. Да, да. Вот, честно говоря, у нас... Добавили, как будто так вот сказать, одомашнивание. Добавили одомашнивание. Был дежурный вариант, был такой вот как офис, как, не знаю, может быть, какое-нибудь заведение. Сами вот эти день-ночь, они тоже хорошо закрывают, как бы плотно, да, окно. Тоже неплохо, я считаю, да. И ну, вот мы как-то нашли свое такое, свой способ, скажем так. Потому что, да, конечно, имеет место быть, имеет место жить. И просто жалюзи, вот эти вот день-ночь, ролла вот это, да, тоже имеет место быть. Но поскольку у нас нет вот наружных там вот этих вот закрывашек, а так, если даже с целью того, что если там, ну, скажем так, отъехать, то все-таки оно более плотно так со всех сторон. И с внутренних, и с внешних кажется даже как-то более защищенным. Да, и вот здесь вот еще была у нас щель между этими, да, ну вот я показывал, между двумя, они все равно жалюзи не соприкасались, а так как они оставляли щель, и нас было видно, даже вот соседи какие-то там проходили, а у нас же калитка прям совсем около двери, и у нас нету такого аллеи, чтобы далеко-далеко от... И вот теперь вот я и то вот немножко видно. Но зато очень здорово стало. Очень здорово. Прям такой вот вид. В общем, как дома. Вот чуть-чуть подальше отойду. Дома как дома. На столе у нас всякие там яблоки нарезанные, Вот там еще грушки, айва. Такой домашний беспорядок. Просто Ну, я потому сейчас что мы этим обедали занимаемся, фруктами. да. Вот смотрите, как хорошо получилось. А, вот Наталья вот отсюда вообще хорошо. И на камеры хорошо снимает. Ну, и еще есть чем похвастаться. Вот сейчас мы зафиксируем вот наши супер легкие, такие прозрачные, но все равно такой уют. А если сейчас темнеет, они, наверное, еще потемнеют даже. Ну да, за окнами темно будет и будет уже более так сказать. Лучше стало. А еще дело мастера боится. Вот что сделал я. Ой, как я ее долго делал. Ой, очень долго. Я заменил вот эту вот лампочку Ильича. Где она у меня тут? Вот она тут, яблочко. И поставили мы эту. Проблема была в том, что там выходили два толстых конца. Толще, чем вот этот. Толще. Сечение было очень тонкое, толстое. А представляете? А там китайчики сделали очень-очень тонкие, прям совсем тонкие. И у меня такое мучение было, и мне пришлось два переходника делать между ними. Но это было трудности, это было очень трудно, честно говоря, много-много раз мне приходилось подсоединять, но зато теперь смотрите, как хорошо это выглядит. Теперь у нас уже не лампочка эта висячая, а вот такой хороший фонарик. Ну вот. О, улучшаем. Тогда еще кое-что мы ему хотим показать. Но это самое-самое главное. Ну а самое главное, чем мы хотим наконец-таки похвастаться, дело в том, что в магазине нам трудно было его заснять. Вот что у нас есть. Посмотрите. Да, вот такой камин. Так, название. Бултон. Фирма Бултон. Такой вот большой, мы специально выбирали, мы хотели вот такой вот с большим панорамным стеклом, чтобы было можно хорошо видно огонь, да. Вот. Мне кажется, самый лучший вариант, самое большое окно, которое продавалось. Вот вы видели, что оно 515 стоило. И вот здесь у нас большая топка, огромная топка. То есть получается, мы здесь просто какую-нибудь пень какой-нибудь положим, и пускай он горит себе вот так вот. Горит. И так будет хорошо видно, мне кажется. Во.
Вот какой-то идет регулятор. Разберемся по Мусор ходу. выкидывается, оттуда пепел. Внизу Здесь- пару дров сохнет. И вот такой высокий, толстый, на 17 киловатт, по-моему, он. Здесь еще вот такая вот лира. Да, это все запаковано еще. У нас, видите, тут только что стол был, днем еще занавесочки повешены, новенькие. Лампа. О, Каспер. Как всегда, Каспер тут в стекле. И вот такую мы купили 2 упаковки, но в одной упаковке квадрат 420. Вот. Как оно будет выглядеть, не знаю. Мы будем укладывать, смотреть. Может быть, мы сдерем этот ковролан и положим, выложим. Может быть, просто выложим это и сверху положим камин. Еще мы купили вот эти вот, да, отражатели алюминиевые. Как это все будет выглядеть? Вот сегодня мы это все опустошили. Ну и теперь завтра мы уже будем думать, что как, да? Ну да, да. Вот наши сегодняшние труды. Не на смарку, а на пользу. Трудились мы во благо уюта. Вот смотри, как занавесочки смотрятся издалека. Вот наша лампочка, наконец-таки мы ее соединили. Ну и завтра день, еще завтра много работы. Нам нужно зеркало большое повесить. Наконец-таки мы повесим 2 картинки, которые мы уже 100 раз показываем. И еще не знаем, куда повесить. Но завтра обязательно повесим. Но еще кое-что у нас приключилось, когда мы сегодня работали. Да, так интересно, да. Конечно, неожиданно, полная неожиданность. Сегодня я, когда стала выносить здесь, в процессе работы некоторые вещи на улицу, смотрим, едет машина, да подъезжает машина такая, и оттуда женщина кричит: Наташа, здравствуйте. И это оказалось наши подписчики, говорят: мы вас смотрим. Ну, я назову именно, это Эльвира и Яков, с которыми нам было очень-очень интересно познакомиться. Просто бомбазные, грандиозные люди. Это просто нечто. Нам так приятно вообще все эти знакомства, и что вот мы общаемся, мы познаем таких людей, как они наши земляки, вот, да, точнее, Володя, Яков с да, Ташкента. с Ташкента. И вообще, на самом деле, очень интересные люди. Встреча наша была не такой длительной, но мы надеемся, что мы еще теперь... Это была только первая такая маленькая встреча, немножко друга увидеть, чтобы увидели не только нас, мы увидели их, и, скажем так, живьем, живьем увидели. Вот, и так коротко немножко пообщались. Конечно, это очень впечатляет, когда вот так вот внезапно, да, ты все время переписки только людей, что ты их представляешь, думаешь, а какие же они там, эти люди, которые тебе Кто что пишут. написал, да? Да, кто что написал тогда. Как ты выглядишь, да, человек, который ты фантазируешь, написал да. для Да, ну что интереса. очень интересно, конечно, честно сказать, оно как-то душевно, ты уже представляешь, чувствуешь душой и сердцем по написанному. И это совпадает. Классно, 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 классно то, что Семья живет да, в Добрической соседи. области, ближе к морю. Ну, пока не буду говорить поселок. Мы не спросили, можно ли их называть. Ну, вот так вот. Ну, и вы этот самый. Мы ничего такого не сказали. Вам большой привет. Спасибо, что вы приехали. Спасибо, что навестили. Просто Да. сам факт того, что нас как бы даже знают, это самые приезжают. Уже не первая семья же говорила, вот приехала. И вообще интересно так. Люди Вообще у меня такая знакомятся. вот такая мечта, просто такая мечтища. Вот когда мы так, значит, здесь уже обустроимся и осядемся, прям сделать бы такой нам, так сказать, вечер встречи подписчиков, да, вот наших, вот все, кто хочет, где вот находится, чтобы мы как-то встретились, приехали. Ну, ты организационный момент приняла на себя очень такой. Я же сказала не сейчас, сейчас мы еще немножко заняты, а так вообще в Это целом очень-очень будет. Ну, все может быть, все может возможно. быть. Самое главное, Надо что окрепнуть когда здесь, понимаешь? Надо когда здесь, есть- чтобы все был уют, чтобы вот так вот в сад зашел, а там скамейки, да, и вот и мангал стоит, и вот просто раз, и Ну, все. это может быть Тогда- здесь, в принципе, это может быть и в Добриче, просто когда мы видимся и знаемся друг друга, тогда оно, как сказать, уже не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Да.
Так что Вот так гости приезжают к нам, не забывают, знакомятся. Интересно, очень интересно, действительно. Мы вот все по телевизору, да, по телевизору, а к нам наяву приезжает и вот так вот видит визуально уже это. И мы видим, с кем мы вообще имеем дело. Спасибо вам большое. Приезжайте еще, кто не был, приезжайте. Интересно будет просто увидеться, познакомиться. Вот. И увидите воочию, откуда мы вещаем на самом деле. Зайти в комнату, посмотреть, откуда это кино идет. Например, студия, да, ну, и то, номер что один. на самом-то деле это мы никогда не готовим. И вообще мы на самом деле никогда не готовимся к съемкам. Мы просто такие, какие мы есть. Включаем, Включаем, есть что берем, сказать, снимаем, говорим. говорим, что делаем, то показываем. Ошибаемся, опять показываем, радуем, опять показываем. Потому что я думаю, что, может быть, наши ошибки ну, позволят вам не совершить своих ошибок. Ну, как-то так. А на сегодня все. Мы подустали, как всегда, поработали от души, увидели результат. Вот когда я вижу результат, у меня просто вдохновление, мне хочется снова начать дальше делать. И вот мы, когда вот все увидели, я вот это говорю, все, завтра снова делаем там, потом дальше красим, ну и так далее. У нас еще много чего есть сделать. Ну и мы... Вообще основой плодотворной работы является также хороший отдых. Да, надо Не отдохнуть, чтобы забывайте об этом тоже. завтра начать снова работать. А мы говорим вам спасибо за то, что смотрите, за то, что подписываетесь, нам все равно За то, что вы с подписываются. нами. Спасибо, да. И до следующего дня. До следующего дня. Жизнь в Пока-пока. Болгарии.